Василий Иванович к конюшне подходит, слышит, там Петька с Анкой, понятно, чем занимаются. Стучит в дверь, орет: «Открывайте!» Петька быстренько подкоп сделал, Анка вылезла, Петька дверь открывает, Василий Иванович убегает. «Петька, ты чем тут занимался?» «Чем? Какал?» «Я тут». Показывает на лошадиную лепешку. «Да, так ведь говно-то лошадиное. Так ты ж по-человечески посрать не дал».